Канал «Мы есть» представляет «Сказки у камина». Тексты сказок для вас озвучивают люди почти или совсем без зрения. Пожалуйста, поддержите нас своим вниманием. Александр Ролот. QR-кодные приключения. Областной центр на юге России. Третья декада ноября 2021 года. С сегодняшнего дня в городе начали действовать ковидные ограничения. Известная в узких кругах поэтесса Элеонора Лерура методично обходила лотки и магазинчики, ютившиеся на задворках городского рынка. Не то, и это не то, ну а платье вообще ни в какие ворота. В кои веки подругам удалось организовать подпольный творческий вечер, а ей предстать пред публикой не в чем. Не идти же туда в старом 100 раз выгуленном брючном костюме. Еще чего доброго решат, что перестали присылать гонорары. Их и действительно сократили, как мини-юбку, до неприличия. Но почитатели ее таланта об этом... «Девушка, красавец, хоть сюда! Глядь, какой прелесть! Люрикс блеск!» — прервал ход мыслей усатый торговец, добравшийся до города, преодолев главный Кавказский хребет. Турция, Китай, а это вообще самострок. Лерура откладывала в сторону одну вещь за другой. Европа есть... Германия, Англия, Франция, на худой конец Польша. Ты о существовании таких стран слышал? А ты о ковиде сколь за день слыхала? О непризнании шенгенскими странами нашей вакцины, о курсе евро, о таможенных пошлинах и вообще. Торгаш, в мгновение ока лишившийся акцента, махнул рукой и продолжил. Не нравится, не бери, отойди тогда, товар не за гараж. Настроение поэтессы испортилось окончательно. Придется ехать к черту на кулички, в торговый центр, в бутики, будь они неладны. Женщина уже сделала пару шагов в сторону трамвая, но остановилась и уставилась на броскую вывеску. Прокат чего угодно, недорого, возможен последующий выкуп. Идея! Зачем покупать задорого и навсегда, когда можно взять чего-нибудь, например, платье или модный сарафан на день, а сэкономленные тугрики банально прокутить. Знающие люди говорят, что вирус алкоголя боится, особенно элитного, 5-звездочного. Элеонора еще продолжала размышлять на тему «Новая напасть» и борьба с ней на современном этапе, а ноги уже донесли до двери со старинным колокольчиком, уютно расположившимся в верхнем углу. «Хочу платье а-ля Золушка на балу или Мэрилин Монро на люке. Есть такие?» «На день до зарезу». Поэтесса провела кончиком ногтя по горлу, показывая парню с бейджиком «Артур», главный консультант, что с ним сделает, если нужный ей товар в прокате случайно отсутствует. Дрель есть, плоскогубцы, стамески, надфили, много. Еще стиралка, правда, она только отжимает. А велосипед пару минут назад вернули. Хотите? Нужная вещь. Ибо с сегодняшнего дня в общественный транспорт пускают по QR-коду. Берите, пока другие, на одном дыхании выпалил Артур. Элеонора не слушала мужчину. Поэтесса, не мигая, смотрела на рыжего котенка, мирно посапывающего на чемоданчике с набором инструментов. Значит, женских нарядов нет. И вывеска «Прокат чего угодно» банально врет. То есть, я хотела сказать, вводит доверчивых клиентов в заблуждение. Артур принялся чесать затылок. Сначала одной рукой, потом и двумя сразу. Были, ей-богу, с блестками. Разобрали. А вернуть не могут, так как в транспорт по QR. Вот сидят по домам в платьях и продлевают аренду. Консультант скрестил руки на груди. Может, дрель возьмете? Во времена пандемии сильно помогает. Нервы успокаивает. Просверлите пяток другой дырок и хандру снимает на раз.
Кота рыжего возьму на 2 дня, а потом, может, и совсем выкуплю. Ваша вывеска это позволяет. Как его зовут? Никак, просто Кис-Кис. Глаза парня округлились, а мозг усиленно соображал, издевается над ним посетительница или шутит. Значит так, пиши в накладной то, что я продиктую, и без ошибок проверю. Кот рыжей масти, штук 1, кличка QR. Время эксплуатации 2 суток. Кормить вискосом 3 раза в день, мышей ловить не заставлять, если только по желанию объекта проката. Торговый центр «Радость неземная». 2 часа спустя. Дамочка, вы куда? Без кода не пущу. Охранник на входе вытянул вперед 2 руки, показывая, как он не пустит поэтессу к желаемым бутикам. Вот, пожалуйста. Лерура расстегнула сумочку и продемонстрировала стражнику автоматических ворот мирно спящее рыжее существо. «Это что?» – оторопел мужчина. «Как что? Разве не видите?» «QR-код. И справка к нему прилагается». Элеонора жестом фокусника извлекла на свет Божий накладную из прокатного пункта. Кличка QR. Ну а что это код, я так полагаю, и сами видите. Не морочьте голову. Для входа бумага требуется. С печатью. А я что предъявляю? И печать, причем синяя, присутствует. И код, как говорится, налицо. Но в инструкции... Охранник жалобно заморгал. Там про котов ничего не... Вот именно, раз ничего не, значит можно. Поэтесса попыталась отодвинуть стража. Тщетно. Даже с котом их общие весовые категории в разы уступали служаке. Охранник поднес к рту рацию. Первый, это 13-й, правое крыло. Здесь внештатная ситуация. Женщина прорывается с котом. 13-й, ты что, опохмелиться забыл? У нее кот есть? Имеется 1, рыжий. Нам про цвет ничего не говорили. Рыжий, белый, хоть голубой. Раз есть, пропускай. Но это же кот. Как можно? Печать наличествует? Ага, синяя. Значит, почти голубая. Пусть себе топает. Не связывайся, на скандал не нарывайся. Оно тебе и мне нужно? За спиной поэтессы образовалась небольшая толпа. Лерура достала котенка и давала гладить желающим. Мой QR-чик от болезни лечит. Правда, вот от ковида еще не знаю, врать не буду. Но вот глупость людскую так прям на раз. Охранник не стал слушать продолжение монолога. От греха подальше отошел в сторону, пропуская внутрь жаждущих шопинга и бормоча себе под нос. Код есть, QR. Опять же печать. Инструкция не нарушена. И в ней про животных ни словечко. И на инструктаже тоже. Помещение конторы. Прокат чего угодно, недорого. Возможен последующий выкуп. Толпа клиентов заполнила пространство от двери до прилавка, напрочь позабыв о существовании социальной дистанции. Господа, товарищи, граждане, смилуйтесь! Ну откуда у нас в прокате коты QR? 1 был, и того дамочка сегодня насовсем выкупила. Могу предложить дрель-перфоратор, плоскогуб, цистомески, надфили. При этих словах Артур вознес руки к небу, прося у Создателя то ли десяток другой котов и кошек, то ли скорейшего завершения эпидемии и всевозможных ковидных ограничений. Я не могу дочитать, держа. Правда класс? А ловко это придумано. Вообще супер. Шикарно вещь, да? Да, это офигенно. Просто офигенно. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.